Начинаем движение. И вот слышно. Не слышно пока. Вот начинает. Набираем скорость. Вот сейчас 30 километров. И очень отчетливо слышно. Такое впечатление, что даже как будто движок троит. А вот мы выключаем скорость, нейтраль, я даю газ, движок раскручиваю до 3000 и никаких посторонних звуков не слышно. Притормажу. Включил вторую скорость, вторую передачу, начинаю набирать скорость. Сейчас слабо слышно. Вот 30 километров слышно очень отчетливо. Вот. Шестьдесят четвёртая. Прям очень четко. Отпускаю газ, не слышно. Нажимаю газ, слышно. Тут опять нейтралка. Звуков нет посторонних. Третья передача. Четвертая. Передача включена, но я нажимаю на тормоз.